Кристина аккуратно свернула любимый свитер и положила его в чемодан. Так обычно и прощаются с прошлым, бережно складывая его по частям. За окном шуршала майская листва, а комната казалась настолько тихой, что даже маленькие настольные часы на тумбочке у кровати будто кричали, отмеряя своим тиканьем последние минуты ее жизни в этом доме. Здесь остались 3 года замужества. Странная смесь счастливых моментов и разочарований. Причина разрыва была до обидного проста. Муж не видел смысла в ее стремлении к самореализации. Для Вячеслава достаточно было того, что он обеспечивал жене безбедное существование. Супруге же казалось, что в такой жизни она медленно задыхается, словно цветок под стеклянным колпаком. Телефон издал тихую вибрацию. На экране высветилось слово «мама». 4-й звонок за день. Кристина уже знала его содержание наизусть. Вопросы о деньгах, которые Вячеслав должен был прислать на новую мебель. Она отложила телефон, не ответив. «Ты действительно уходишь?» Голос свекрови прозвучал негромко, но отчетливо. Невестка обернулась. Анна Петровна стояла на пороге комнаты. Стройная, с благородной сединой в волосах, похожая на героиню старого фильма. В ее взгляде не было осуждения, только печаль и, может быть, немного понимания. «Да», – ответила женщина после долгой паузы, опуская глаза. «Я больше не могу так жить». Анна Петровна подошла, бесшумно ступая по толстому ковру, и присела на краешек кровати. Ее руки, украшенные единственным обручальным кольцом, покоились на коленях. «Ты все решила? Окончательно?» – спросила она, глядя не на невестку, а куда-то мимо, словно видела там ответ. «Да, мама, я думала об этом месяцами». Кристина застегнула чемодан и выпрямилась. «Я чувствую себя птицей в клетке. Золотой, красивой, но все-таки клетке. Знаешь, я могла бы сказать, что ты неблагодарна, что многие женщины мечтали бы о такой жизни, что слава дает тебе все, о чем только можно мечтать». Женщина вздрогнула от этих слов, но Анна Петровна подняла руку, останавливая ее. «Но я этого не скажу, потому что понимаю тебя лучше, чем ты думаешь». «Правда?» Невестка не могла скрыть удивление. «Я была точно такой же, как ты, когда выскочила за Степана Андреевича. Молодая, с кучей амбиций, горела желанием чего-то добиться». Пожилая женщина улыбнулась, словно увидела что-то далекое перед собой. «И знаешь, что я натворила?» «Что?» Кристина подсела ближе, говоря почти шепотом. «Забросила все это к чертям. Превратилась в идеальную жену, мать, хранительницу очага. А сейчас, когда жизнь почти прожита, иногда лежу без сна по ночам и грызу себя. А что, если бы я тогда послала всех куда подальше и сделала по-своему? Вы жалеете? Не о том, что выбрала семью. Нет, я жалею, что не нашла в себе силы совместить одно с другим, что не боролась за свое право быть не только женой и матерью, но и собой». Свекровь взяла руки Кристины в свои. «Мой сын так похож на своего отца. Для него забота – это прежде всего материальное благополучие. Он не понимает, что женщине недостаточно быть обеспеченной. Ей нужно чувствовать, что она сама чего-то стоит». «Я пыталась объяснить», – прошептала невестка. «Столько раз, но он не слышит. Для него моя работа – это блажь, каприз, что-то несерьезное. Вячеслав думает, что делает как лучше. Он видел, как ты жила до встречи с ним, знает, откуда ты родом, в какой...» Она запнулась, подбирая слово. «Скромности выросла. И в его представлении он спас тебя от этого, дал лучшую жизнь». «Но я не просила меня спасать», – воскликнула женщина и тут же осеклась, испугавшись собственной эмоциональности. «Простите, не извиняйся за свои чувства», – мягко сказала Анна Петровна. «Они настоящие, и в этом их ценность». Наступило молчание. Обе женщины сидели рядом, погруженные каждая в свои мысли. Наконец свекровь заговорила снова. «Значит, вернешься к родителям?»
Знаю, что меня всегда удивляло в твоих отношениях с ними». Кристина подняла взгляд, вопросительно глядя на родственницу. «То, как они берут твою помощь, будто весь мир им должен. Ни спасибо, ни поклона. Принимают как должное, будто ты им налоговые вычеты приносишь, а не от сердца отрываешь». Невестка ощутила, как внутри все сжимается от этого знакомого жжения. То самое чувство, которое всегда просыпалось, когда кто-то смел говорить о ее родителях не теми словами, какими бы ей хотелось слышать. Они просто не привыкли к достатку. Привычно начала она защищаться. Всю жизнь прожили в нужде. Им трудно привыкнуть, что можно не экономить на всем. Анна Петровна покачала головой. «Дело не в бедности, моя милая. Поверь мне, я знаю, что такое нужда. Мой отец работал на заводе всю жизнь. Мы жили очень скромно. Но когда я, выйдя замуж, смогла им помогать, отец каждый раз благодарил меня так, словно я даровала ему королевство. И при этом всегда спрашивал: «Тебе самой хватает? Ты не в ущерб себе отдаешь?» Кристина молчала, не находя слов. «Твои родители ни разу не спросили, не слишком ли ты их балуешь. Не отказывались от подарков, говоря, что это чересчур. Напротив, постоянно просили о большем, через тебя». Свекровь сжала руку невестки. «Я не хочу тебя обидеть, но мне кажется, они любят не тебя, а то, что ты им даешь, и ты зря к ним едешь». «Это не так», — голос женщины дрогнул, но в нем уже не было прежней уверенности. «Может быть, я могу ошибаться, и это не мое дело». Анна Петровна встала, расправив юбку безупречным движением. «Но если ты действительно решила уйти, проверь мою теорию. Посмотри, как они примут тебя без денег Вячеслава». Кристина тоже поднялась, чувствуя слабость в ногах. «Вы не сердитесь на меня за то, что я ухожу от вашего сына?» Свекровь вдруг крепко обняла невестку. «Я хочу, чтобы мой сын был счастлив. И знаю, что с несчастной женой он счастлив не будет. Иногда людям нужно расстаться, чтобы понять, как сильно они нужны друг другу. Или не нужны». Она отстранилась, глядя Кристине в глаза. «Помни, что этот дом всегда открыт для тебя, что бы ни случилось». Сосновка благоухала пьянящим ароматом цветущей сирени. Двухэтажный кирпичный дом с недокрашенным забором смотрелся чужаком среди старых деревенских построек. Вячеслав потратил немало, выстроив его по желанию Кристины. Слишком новый, слишком дорогой, слишком напоказ. Людмила Викторовна, женщина с крупными чертами лица и волосами, окрашенными в неестественно рыжий цвет, выскочила на крыльцо, как только услышала скрип открывающейся калитки. «Кристиночка, почему не позвонила? Мы бы встретили тебя». Следом вышел отец, Николай Иванович, вытирая руки о тряпку. Он нахмурился при виде чемодана, но быстро спрятал недовольство за натянутой улыбкой. «Я вернулась домой», — сразу же призналась Кристина. «Навсегда». Родители обменялись быстрыми взглядами, в которых промелькнуло что-то похожее на испуг. «Как это вернулась? А что Слава?» Мать тревожно сдвинула брови. «Мы расстались», — просто ответила женщина, входя в дом, загроможденный строительными материалами. Лицо Людмилы Викторовны изменилось, как будто кто-то повернул выключатель. «Господи, да ты в своем уме? Такого мужа бросить, миллионера? Он же нам, то есть тебе, столько всего дал». «Он не давал мне главного – возможности быть собой», – ответила дочь, присаживаясь на единственный свободный стул. «Я хочу работать, развиваться, а не быть украшением дома, а он запрещает мне это делать». «И правильно, что запрещает. Женщина должна хранить семейный очаг, а не бегать по работам». «Я так не могу, мама». Отец, до этого молчавший, наконец произнес. «А зачем приехала-то? Жить тут собралась?» «Временно, если можно, пока не найду работу и свое жилье». Родители снова переглянулись, на этот раз с явной тревогой. Мать прикусила губу.
А как же деньги на ремонт? На мебель новую? Мы же не планировали. Мама, ты не поняла. Я ушла от Вячеслава. Денег больше не будет. Забудьте. От ответа дочери лицо Людмилы Викторовны осунулось, словно она внезапно заболела. Но как же? А обещания? А Юля на море? Мне очень жаль, но я сама теперь без средств. Отец неожиданно резко отвернулся. У нас места нет. Сама видишь, ремонт. Живи в бабушкином доме. Он пустой стоит. В бабушкином? Женщина не могла поверить своим ушам. Там же все разваливается. Нет элементарных удобств. Здесь тебе места нет. Куда нам тебя уложить? На люстру? Отрезала мать. В ее голосе звучала не столько злость, сколько страх. Страх потерять источник благ, к которым она так быстро привыкла. Кристина медленно поднялась, чувствуя, как внутри что-то обрывается. Эти люди, которым она столько отдала, выгоняли ее из дома, построенного на деньги, которые она для них выпросила. «Понимаю», – тихо произнесла она, берясь за ручку чемодана с той же аккуратностью, с какой когда-то складывала в него вещи. «Извините за беспокойство». Бабушкин дом на краю Сосновки был совсем запущен. Покосившееся крыльцо, заколоченные ставни на веранде, паутина в углах. Все говорило о том, что здесь давно никто не жил. Кристина оттолкнула скрипучую дверь и вошла внутрь, где пахло сыростью и прошлым. Старый буфет с треснувшим стеклом, железная кровать с продавленным матрасом, печь, которую нужно было растапливать. Вот и все удобства. Она поставила чемодан и медленно опустилась на единственный стул, вздрогнувший под ее весом. «Это мой новый дом», – подумалась с горькой иронией. Слова свекрови то и дело звучали в голове. «Посмотри, как они примут тебя без денег Вячеслава». Женщина быстро отогнала эту мысль. Не может быть, чтобы родная мать, отец, сестра любили только деньги, а не ее саму. Первую ночь она не спала. Непривычная тишина деревни, нарушаемая лишь собачьим лаем да скрипом половиц, казалась неестественной после городского шума. Утром Кристина принялась за уборку. Открыла окна, вымыла полы, протерла пыль, растопила печь. К вечеру дом уже не казался таким заброшенным, хотя комфорта в нем не прибавилось. Женщина вышла во двор, где когда-то бабушка разводила цветы. Клумбы давно заросли сорняками, но кое-где пробивались упрямые нарциссы, такие же стойкие, как ее намерение начать новую жизнь. Целую неделю никто из родственников не навестил ее, не позвонил, не поинтересовался, как она устроилась. Только соседка, баба Нюра, принесла банку молока и свежий хлеб. «Слыхала, вернулась от мужа-то?» – спросила старушка, разглядывая Кристину близорукими глазами. «Чего это вы, молодые, все не живется вам нормально? Муж-то, говорят, богатый». «Богатый», – кивнула женщина. «И чего ж ты от такого-то ушла?» «Душно мне было с ним». «Ну-ну», – покачала головой старушка. «От сытой жизни, знать, с жиру бесишься. А родители твои, гляжу, дом отгрохали, как дворец. На старости лет разбогатели». Кристина промолчала, не желая объяснять, чьими деньгами построен этот дворец. На 10-й день скрипнула калитка. Кристина, развешивавшая выстиранное белье, обернулась и увидела сестру Юлю, 20-летнюю девушку с модной стрижкой и в дорогой одежде, купленной на деньги Вячеслава. «Ну и где тебя черти носят?» Вместо приветствия спросила родственница. «Телефон не отвечает, дома не появляешься». «Здравствуй, Юля», – спокойно ответила хозяйка. «Телефон разрядился, а зарядку я забыла в городе». «Обалдеть! А ты в курсе, что мой отпуск через неделю? Мы с Кириллом все забронировали, а от тебя ни слуху, ни духу». Кристина внимательно посмотрела на сестру. «Юля, я больше не могу дать тебе денег на отпуск. Я ушла от Вячеслава». «Да-да, мне родители эту чушь уже рассказывали. Поссорились, с кем не бывает. Позвони ему, извинись, скажи, что погорячилась».
Я не буду извиняться. Я хочу работать, а он против этого. Ты серьезно? Младшая сестра смотрела на нее с искренним недоумением. Бросила миллионера из-за какой-то работы? Ты с одной извилиной или прикидываешься? Юля, пожалуйста. Что, пожалуйста? Я всем друзьям рассказала, что еду в 5-звездочный отель. Все, отпуск накрылся из-за твоих тупых принципов. Родственница резко развернулась и пошла к выходу, но у калитки остановилась. «Знаешь что? Не звони мне больше. Не сестра ты мне после этого». Калитка с треском захлопнулась. Кристина продолжила развешивать белье, но руки дрожали. А в голове звучали слова Анны Петровны. «Они любят не тебя, а то, что ты им даешь». Вечером она сидела на крыльце, наблюдая закат и размышляя. «А может, я действительно не права?» – думала она, глядя на появляющиеся в небе звезды. «Но лучше быть счастливой в своей простоте, чем мудрой и несчастной в золотой клетке». Мысль о Вячеславе вызвала неожиданную тоску. Нет, она не скучала по достатку, не тосковала по комфорту. Ей не хватало его самого, этого искреннего смеха, утренних объятий, их долгих разговоров о прочитанном и увиденном. «Если бы он только понял, что мне на самом деле нужно», – подумала Кристина, закрывая глаза. Но в глубине души она понимала, к мужу она не вернется, пока он не примет ее настоящую, с ее стремлениями, мечтами и желанием состояться как личность, а не только как чья-то спутница жизни. Май сменил